Двум бельгийским подросткам, у которых в Кении нашли 5000 муравьев, предоставили выбор – заплатить штраф в размере 6700 евро или отсидеть 12 месяцев в тюрьме. 19-летние Лорной Давид и Сеппе Лодовейкс были признаны виновными в нарушении законов о сохранении дикой природы. Адвокат подсудимых назвала приговор справедливым и сказала, что ее клиенты не будут подавать апелляцию. Being young, it's a story they'll keep telling even their other generations, and when they come to Kenya, when other kids come to Kenya, they'll have reference to this. So it's good jurisprudence, it's good precedent. Yeah. Следствие выяснило, что муравьи предназначались для европейских и азиатских рынков в рамках зарождающейся тенденции торговли малоизвестными видами диких животных. Насекомых покупают люди, которые держат их дома и наблюдают за жизнью в муравьиных колониях. На нескольких сайтах в Европе были выставлены на продажу различные виды муравьев по разным ценам.